Помню одну свою пациентку, которая обратилась ко мне с проблемой охриплости голоса и постоянным кашлем. Я была не первым доктором, к кому она пришла с этой проблемой, но найти причину пока не удавалось. После тщательной и долгой беседы выяснилось, что она принимает таблетки от давления, и начала она их пить не так давно, поэтому и кашель появился не так давно, но при этом она не болела никаким острым респираторным заболеванием. Почитав инструкцию и раздел «Побочные эффекты», мы выяснили, что причина кашля кроется в этом препарате. После его отмены кашель прошел.